Всем добрый день! Сегодня я показываю очень простой, но очень эффективный способ избавиться от боли в горле, от стоматита, от сухого навязчивого кашля. И основа у нас будет состоять из масла сливочного, я буду использовать топленое. Один вариант это применять куркуму, и еще один вариант именно хороший от боли в горле это черный молотый перец. Вот такой же вариант я применяла, использовала, но делала в качестве основы, которая добавляла куркуму или черный перец, я использовала мед. И вот сейчас у вас всплывает в правом верхнем углу подсказочка, вы можете пойти посмотреть это видео, где эти же ингредиенты используются с медом. Но поскольку не все переносят мед, стали спрашивать, чем мед можно заменить. И сегодня мы с вами делаем как раз таки тот самый вариант, где мед у нас отсутствует. Итак, у нас будет два разных варианта. Оба из них хороши, еще раз повторю, от боли в горле, но особенно с черным перцем. При стоматите более эффективна куркума, и если у нас сухой навязчивый кашель, хороша и куркума, и черный перец, потому что черный перец усиливает кровоснабжение, то есть смягчает кашель, убирает болевые ощущения. Куркума у нас работает как естественный антибиотик. Так вот, почему сливочное масло и почему именно топленое? Я просто-напросто напомню, что топленое масло, оно более богато жирами по сравнению с обыкновенным сливочным маслом. Поэтому я даю предпочтение топленому маслу. И напомню, что многие из нас помнят, да, бабушкин, мамин способ, когда у нас с вами был бронхит, сухой кашель, нам с вами давали горячее молоко с медом и сливочным маслом. Кстати, вот вариант такого питья от сухого навязчивого кашля, но уже без сливочного масла, тоже вы можете посмотреть именно по аюрведе с куркумой. Сейчас у вас снова всплывает подсказочка, вы сможете перейти и посмотреть это видео, где вот классический рецепт из аюрведы. Вот. И почему именно масло? Дело в том, что жиры нам вообще нужны для нормального функционирования легочной системы, особенно сурфактанта, вот той самой выстилки, которая есть в наших легких. И как только мы с вами заболеваем, сурфактант начинает страдать. Поэтому при простудах, связанных с проблемами в легких, да, бронхит, не дай бог пневмония, сливочное масло должно быть у нас чуть ли не продуктом номер один в рационе. Если мы с вами не можем пить вот это самое теплое молоко со сливочным маслом, то хотя бы нужно кушать обязательно бутерброд с сливочным маслом, для того, чтобы быстрее у нас проблема в легких прошла. Итак, приступаем к нашему, собственно, рецепту. Я топленое масло предварительно растопила на водяной бане, потому что вмешать его к вот этой твердой основе, оно более тугоплавкое, да, практически невозможно. Это не мед и это не такая жидкая основа. Вот просто-напросто разогрела, у меня получилась вот такая вот золотистая основа, уже, кстати, остывающая, потому что в горячем виде лучше не употреблять, чтобы не обжечься. И к топленому маслу мы будем добавлять либо куркуму, либо черный молотый перец. Если у вас нет топленого масла, вы можете использовать обыкновенное сливочное. Достать его, чтобы оно постояло, стало мягким. И к вот этой мягкой основе уже добавлять или куркуму, или черный перец. Но главное, если мы с вами все-таки лечимся, масло должно быть качественное. Не спред, не маргарин, соответственно, а именно классическое масло, желательно 82,5% жирности. И смотрите, что нам понадобится. Буквально нам нужна основа. 1 чайная ложка. Я сделала чуть больше, но чтобы показать, да? Вот. И к этой основе мы добавляем либо треть чайной ложки куркумы. Напоминаю, что куркума это естественный природный антибиотик, фактически без противопоказаний, широкого спектра действия. Вот из нее можно делать просто полоскание при болях в горле, при стоматите. Опять-таки у вас сейчас всплывает в правом верхнем углу подсказочка, и вы можете посмотреть, как делать это полоскание для рта. И мы тщательно смешиваем. Все. Вот рецепт номер 1, он у нас готов. Теперь мы эту маслянисто-куркумистую массу просто-напросто потихонечку рассасываем. То есть вот так вот буквально опускаем чайную ложку в эту массу и потихонечку слизываем. Не сразу все берем, да, а медленно, очень медленно рассасываем. То есть еще раз напомню, что вот такая масса, она хороша при стоматите,
при гингивите, да, при проблемах вообще с деснами и при ангинах. То есть она вот больше работает как природный антибиотик. А именно боль в горле у нас гораздо лучше лечит черный перец. Именно черный, не красный молотый, а черный. То же самое, к 1 чайной ложке основы, либо мед, либо у нас вот наше топленое масло. Мы добавляем, но здесь где-то 1/4, сейчас еще чуть-чуть добавлю. Черного молотого перца. Чуть больше. Оставим, да. И перемешиваем. Что происходит, когда мы с вами начинаем вот такую массу употреблять, да? Вот смотрите. То же самое, берем по чуть-чуть и рассасываем. Помимо остроты, которую придает перец, он еще обладает сосудорасширяющими свойствами. И на фоне вот этого поначалу ощущения остроты, да, жжения, у нас очень сильно усилится кровоснабжение ротовой полости, глотки, гортани, если хотите, все опосредованно. И слизистая увлажнится. Во-первых, уже спустя 5-10 минут мы начнем спокойно глотать, если нам это было больно и невозможно. Это один момент. Второй момент, то, что у нас, помимо того, что утихает боль, у нас усиливается слюноотделение, нам легче будет глотать. Поэтому вот этот способ тоже очень хороший. В день вы можете делать вот такую процедуру 2-3 раза. В принципе, вы можете сразу сделать на весь день массу, но за один прием вы должны употреблять по итогу, да, не более 1 чайной ложки смеси. Поэтому мы делали чайную ложку. В идеале, чтобы вот эту всю массу вы рассосали где-то в течение получаса. То есть не быстро, не спешить, а именно все это дело делать медленно. Вот увидите, какой потрясающий результат. То есть не больше, чем 3 раза в день, но за один прием 1 чайная ложка очень медленно. Если же у нас есть там гнойные пробки, допустим, да, или покраснение и налет, мы видим, что присоединилась какая-то инфекция, сразу говорю, что, конечно, лечением должен заниматься врач. У нас это вспомогательно, что называется народная медицина. Вы можете чередовать. Допустим, сначала вы снимаете болевые ощущения с помощью черного перца. В следующий раз, часа через 3-4, вы делаете смесь уже с куркумой. И используйте ее потрясающие антибактериальные свойства. Так что вот такой вот народный метод из аюрведы. Снова-таки, кстати, топленое масло широко применяется именно в Индии, в индийской культуре. Называется оно масло гхи. Ги, как по произношению. И вот очень такой доступный способ, доступный метод избавиться от боли в горле и пролечить свое горлышко. Будьте здоровы, берите себе на вооружение, пользуйтесь и не болейте. Если вам понравилось это видео, нажимайте кнопку большой палец вверх, которая есть в описании к этому ролику. Если вам видео не понравилось, ставьте большой палец вниз. Но если вы хотите высказать свое мнение, похвалить меня, поругать или предложить новую тему к следующему видео, то оставляйте, пожалуйста, свои комментарии в описании к этому ролику. Если же вы хотите видеть следующие новые видео, но не подписаны на мой канал, то нажимайте на кнопку подписаться, которая тоже есть в описании под этим роликом. Ну а если вы подписаны, но по каким-то причинам пропускаете выход новых роликов, или же наши прямые трансляции, когда мы с вами можем пообщаться онлайн, то нажмите, пожалуйста, на колокольчик, который находится возле кнопки подписаться. И тогда вы будете получать уведомления про выход новых роликов или же информацию о том, когда у нас будет ближайшая прямая трансляция.